Вот еще маленькое видео. Вот что это за дерево, я не знаю даже. Очень интересно. На берегах Басу такие деревья встречаются, которых нет даже в ботаническом саду. И вот хотел вам показать мою сигнализацию на рыбалке. Вот здесь я спал, а на тропе я растянул ниточку. Вот она. Раз кто-нибудь идет ночью, какой-нибудь злоумышленник или животное, и за эту ниточку, опа, зацепился, и опа, у меня прям над духом колокольчик сработал. Вот такая вот, ребята, вам сигнализация.